Друзья, телефон, интернет, все есть. В деревнях сейчас все есть. А мы жалуемся на то, что у нас нету дополнительного дохода. Помилуйте меня, скажите, пожалуйста, для чего существует телефон? Заходите в мою вот компанию, я вам предоставлю полнейшую информацию, как зарабатывать, научу, предоставлю все возможности, доведу вас до результата. Пишите в комментариях, хочу узнать. Все я вам расскажу.